ADD. My friends say I should act my age. What's my age again? What's my age again? But later on the drive home, I called her mom from a payphone. I said I was the cops and your husband's in jail. The state looks down on sodomy. And that's about the time that bitch hung up on me. Nobody likes you when you're 23. And I still won't release my bank phone calls. What the hell is call ID? My friends say I should act my age. What's my age again? What's my age again? About the time she walked away from me. Nobody likes you when you're 23. And you still act like you're in freshman year. What the hell is wrong with me? My friends say I should act my age. What's my age again? That's about the time that she broke up with me. No one should take themselves so seriously. With many years ahead to fall in line. Why would you wish down on me? I never wanna act my age. What's my age again? What's my age again? Best trip.
shadow in the background of the moor, the unsuspecting victim of darkness in the valley. We can live like Jack and Sally if we want, where you can always find me. And we'll have Halloween on Christmas, and in the night we'll wish this never ends. We'll wish this never ends. Так, всем привет. Всем привет, я наконец-то перешла. Перешла. Так. Окей, весело. Супер. Так, гитара здесь, каподастер здесь. Камера. Вебка. Опять по-дурацки настроена. Я сегодня, к сожалению, без... сережек каких-нибудь красивых по причине того, что у меня, по-моему, воспалилось ухо. Из-за того, что я ношу всякие разные сережки и все это очень быстро, жестко запихиваю, и теперь у меня красное ухо. Так, мне абсолютно не нравится. Какова яркость? Какая-то глупость. Сейчас попробуем исправить. Так.
блики какие-то мерзкие. Не хочу, чтобы они были. Как-то сделать поменьше, что ли, яркость саму по себе. А здесь побольше. И здесь побольше. Какая-то странная нафиг цветокоррекция получается. Если вот так вот. Получше. Чуть-чуть. Ай. Прическа у меня еще дебильная. Ну ладно. Пущай будет так. Пущай будет так. Так-с. Ну что? Ну что? Всем привет! Всем привет! Кофта вообще моя самая нафиг любимая. Альма-матер. Альма-матер. Вот. А, так, у нас вообще тут аноним какой-то дикий. Аноним, если ты будешь пересматривать стрим или вообще... Аноним поздравил меня со старым Новым годом. Я не знаю, почему он это делает, но, возможно, из каких-то... хороших побуждений. Но аноним подарил нам 25 тысяч рублей. Сейчас прочитаю. От души, правда, сердечно поздравляю с Новым годом. Я так поняла, со старым Новым годом. Всех благ, счастья, здоровья. Берегите себя и своих близких. Радуйте нас своим творчеством и успехом. Верьте в себя, у вас все получится. Я не сомневаюсь. Да и простите, если что не так делаю. Единственное, что вы делаете не так, это не появляетесь в нашем пространстве на стриме, чтобы можно было вас как-нибудь поблагодарить. С уважением, аноним. Благодарю. Так, у нас почему-то D7 переименовался в D8. И, кстати, он мне скинул ссылку АМДМа, которая работает. Спасибо тебе, гигантское. И у нас, значит, первая песня это 25 к 10. И для Владислава 703 кладбище самолетов. Тоже благодарю. И пьем водички. Пьем водички. Не, просто так странно. И на Новый год поздравил, и на не на Новый год, и на старый Новый год. Повзрослел до D8. Какая красота. В общем, я бесконечно всех благодарю, кто вообще... Блин, вы прикидываете, вы приходите на каждый стрим и заказываете песни. Я, знаете, у меня проблемы с самооценкой, мне все время кажется, что люди делают это только потому, что всем меня жалко. Что я такая жалкая, сижу тут. 25 лет, это уже, да, срок. Вот. Я не могу допустить того, что людям просто очень нравится, и они так показывают свою любовь. Да, я жалкая, посмотрите на меня. На самом деле, мне просто периодически, это же проекция грёбаная, мне периодически саму себя жалко, и мне всех остальных чаще всего очень сильно жалко, я прям переживаю, но когда дело доходит до меня, я вообще с ума начинаю сходить. Поднимаю настроение? Надеюсь, я поднимаю настроение даже теми глупостями, которые я сейчас говорю. Так, значит, Blink 182 мы выключаем. Подключаем. Ой, блин, я донатную строку забыла сделать. В классной кофточке не то слово. Просто потрясающе. А... Что? Что? А, я хотела донатную строку поставить. А то я настолько замешкалась, что ничего вообще не поставила. Сейчас будет реклама нафиг БС-а. У меня опять начинает челюсть, как будто выходит. Куда уходит, что уходит? Еще кружочек надо записать. Так, значит, водичку на пьедестал. Она, конечно, не подогревается, но просто для красоты. Чай я просто не успела заварить. Понимаете, я такая. Я постоянно куда-то чего-то. И постоянно везде опаздываю. На самом деле, я не скажу, чтобы меня это как-то парило. Так. То есть даже когда я куда-то опаздываю, меня это чаще всего вообще не парит. Я просто извиняюсь, и все. И все, в принципе, прекрасно. Так, ну что? Ну что, может, ободок?
меня теперь оранжевое ухо. Но ободок будет хорошо мне... Блин, эти фильтры, они меня убивают. Мне нужно замазать ухо. Понимаете? Тут настолько сильно искажены цвета, потому что я не могу найти нормальные фильтры, и приходится из говна делать конфетку. Мажем ухо. Теплых котов для Сережи. А кто Сережа? Работяга, что ли? Хорошо, хорошо. Мажем ухо, чтобы оно не было таким желтым. И волосы, хотя у них не желтый оттенок, они периодически так оттениваются. Блин, ну сюда вот прям просятся сережки, но я не могу, мне просто очень сильно больно. Так, ну отлично. Я, кстати, пока меня не было, я почти что выучила. Я хочу быть с тобой, я хочу быть с тобой. Я так хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой, и я буду с тобой. Значит, у нас 25 к 10, кладбище самолетов и теплые коты. Теплые коты. Знаете, сколько у нас сейчас на улице? Минус 10, да у нас такого не было в помине, нафиг, бля. 1000 лет назад. Так. Рассуждаешь на стриме на разные вещи? Да я с удовольствием. Дайте мне тему, я на нее порассуждаю. Когда просила вернуться. Теперь у тебя, наверное, плохие ассоциации. Привет, привет. Привет. Улыбаюсь, улыбаюсь. Ссылка на донат, восклицательный знак, по-моему, донат по-русски, не помню. Вот так вроде? Да, вот. Да, можно, пожалуйста, я настрою гитару? Спасибо большое. Вопрос по струнам встал. Монохронус, все правильно, донат по-русски надо. Он уже, ссылка вышла. Так, значит, 25 к 10 у нас поется, по-моему, на первом ладу или на втором. Но теперь D8 скинул нам сайт, и он почему-то работает. 25 к 10. Он работает. Так, тут Фрося ходит, она очень сильно сегодня хотела стримить и сидела на моем стуле, я ее убираю со стула, а она все равно на него залезает. Убираю, она залезает, ну что это такое? Вот сейчас вот она залезла на вещи и кулемит их. Я инженер на 100 рублей и больше я не по... Не получу. Мне 25, и я до сих пор. Что не так? Я не понимаю. Мне кажется, это либо струны, либо еще что-то. Но что-то не так происходит. Сейчас, еще раз. Это С? Это С без всего. Понимаете, мне просто постоянно кажется то, что как будто бы что-то не то. Скажите мне. Не работяги, а кому? Нет, восклицательный знак, без пробела донат. Да, все правильно. Нормальное до. Блин, если бы я вообще разбиралась в этом всем. Ну да ладно. Окей. Я инженер. На 100 рублей и больше не получу. Мне 25, и я до сих пор не знаю, чего хочу. И мне кажется, нет никаких оснований гордиться своей судьбой.
от себя, я снова бы стал собой. Мне 25 и 10 из них я пою, не зная о чем. И мне так сложно бояться той, что стоит за левым плечом. И пускай мои слова не сны, в этом мало моей вины. А что-то той, что стоит за плечом, перед нею мы все равны. Может статься, что завтра стрелки часов начнут вращаться назад, и тот, кого с плачем снимали с креста, кажется, вновь распят. А нежные губы станут опять искать своего Христа. Пел, что пел, и хотя бы в том совесть моя чиста. И я счастлив тем, как сложилось все, даже тем, что было не так. Даже тем, что ветер в моей голове и в храме моем бардак. А я просто пытался растить свой сад и не портить прекрасный вид. И начальник заставы поймет меня, и беспечный рыбак простит. Я сейчас смотрю в окно, я вижу одновременно свое лицо и салют, который прямо у меня на лице. Символично. Символично. Такс, дальше у нас что? Дальше у нас кладбище самолетов для Владислава, а дальше теплых котов для Сережи. Теплых котов для Сережи. Привет, привет. Голос за кадром. Что там? Кладбище самолетов? Кладбище самолетов, я знаю наизусть. Одна из лучших песен Стрыкала. Одна из лучших. Рассекаю небо во сне.
невыносимо. Так быстро проходит осень, так тянутся долго зимы, съедают мои детали. Ветер и снег, давай, куда бы мы ни летали. Вспоминай, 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 вспоминай. Вспоминай, вспоминай, вспоминай. Вспоминай, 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 вспоминай. Иногда кладбище самолетов я никогда не стану частью больших историй, и пусть солнце утонет в море где-то там за домами, я непременно вскоре невыносимо. Так быстро проходит осень, так тянутся долго зимы, съедают мои детали. Ветер и снег, давай, куда бы мы ни летали. Вспоминай, вспоминай, вспоминай. Вспоминай, вспоминай, вспоминай. Иногда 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 иногда. Обожаю эту песню. Просто безумно. Просто безумно. Так, теплые коты для Сережи. Я вам хочу сегодня похвастаться. Сегодня такой шикарный день. Я надеюсь, он был у вас тоже такой же шикарный, как у меня. Я просто... Мы сегодня проснулись, блин, почти в обед. А на улице солнце, мороз... Мороз и солнце нафиг, день чудесный, а мы дремлем, как дурачки. Но было так классно, и Ваня мне говорит, пойдем погуляем. Я такая, офигеть. И мы пошли. Мы пошли. Так, нервы пятница, амогусница. Хорошо. Знаешь, такую песню трекала без меня. Если можешь сыграть, то ее. Если нет, то бесполезно. Надо будет послушать. Без понятия, что это за песня, честно. Спасибо большое. Так, у нас, значит, теплые коты, нервы, и глянуть песню бесполезно. В общем, гуляли. Мороз просто звездец, у меня мизинец на ноге чуть не отпал. Вечерочек, возможно, ты слышал, пожалуйста. Хорошо, пиротехник. Гениальная? Вы знаете такую песню? Надо будет глянуть. Вот. И мы шли. Тихо.
Сейчас проверю микрофон. Вам не тихо? Свойство устройства. А, да, тихо. Вот так вот. Вот наша громкость с вами. Вот наша с вами громкость. Вот так хорошо? Че ж вы мне не сказали? Мороз был минус 8. Но у нас очень давно не было такого мороза. У нас, в принципе, не бывает таких морозов. У нас всегда плюс. У нас плюс, и это типа нормально. Так. Кружочек. Кружочек. Блин, сейчас, наверное, опять будет выглядеть так, как будто бы... А нет, нормально. Кружочек. Кружочек, мы уже спели две песни, приходите на теплых котов. Вот, значит, теплые коты, дальше нервы, нервы, и дальше мы послушаем песню Стрекло. Капец, минус 30, а как вы находитесь на улице? Я одела, правильно, одела или надела? Одеться и надеть, надела, я надела, все правильно, я надела все самое теплое. Ну, у нас просто нет таких холодов, чтобы, блин, в 4 слоя, все равно было холодно, а ноги так вообще, надела, да есть пуховик, ну, блин, он там такой, он, понимаете, нам не нужны такие морозы, в плане, нам не нужны пуховики на такие морозы, на таких морозов не бывает, а я 21 числа еду в Суздаль. На минутку там минус 25. Что посоветуете? Я, конечно, себе заказала уже флисовый комбинезон. Ну, чтобы вообще не холодно было. Но это, собственно, все. Пальто у меня есть одно, ему уже 2 года. Ну, в пол такое. Не знаю. Термобелье, да есть термобелье. Ну, просто даже оно уже не спасает. У меня не было каникулы, потому что я больная была. Болела гриппом. Вот. Вот хорошо, я завтра померяю, завтра придет на Валберес. Померяю, хорошее. А как утеплять лицо? Как? У меня нет балаклавы никакой. Но я вчера чуть не купила, знаете, шапку. С этим самым, которая... Не, шарф я и так ношу. Шапку с ктулухой. В коте на лице. Фроси мы с собой не берем. Надеюсь, с ней ничего не станется. В плане, мы ее к родителям... А не, родители сами же поедут. К бабушке с дедушкой. Да, такой вот глаза только, а все остальное ктулуха такая, синего цвета. Так. Зима так холодна, так бесприютна и бела. Скоро будет неизбежный дефицит тепла. Начнем спасаться мы от этой теплонищеты. Значит, снова будут в моде теплые коты. Теплых сонных настоящих, запуская руки в меховые животы. Переменчивы все вещи в странном мире человечьем, постоянные мягкие мурчащие коты. С холодных улиц и пустых. Значит, снова будут в моде теплые коты летят по небу облаками. Мысли переполнены мурчащими котами. Когти могут впиться в ногу.
твои места и усну я, обнимая теплого кота. Растерзать об кресло, когти поточить. Приходи ко мне из мира странных зимних снов. Плюнь на предрассудки, разбуди своих котов. Будем гладить всех мурчащих, теплых, сонных, настоящих, запуская руки в меховые животы. Переменчивы все вещи в странном мире человечьем, постоянные мягкие мурчащие коты. Так, нервы у нас. Нервы. Есть такое дело. По-моему, 5-й лад, что ли? Или 4-й? 4-й, по-моему. Снова праздник, снова ты, и моя любовь не в тему. Снова падать с высоты, биться головой о стену. Ты прекрасна, ты молчишь, но я слышу твои слезы. Мне все ясно, ты кричишь, к черту эти розы. Знаешь, я теряю свободу, когда теряю тебя. Пропадая в небе, снова рождаясь после дождя, в поисках белых полос. Для тебя никто и ничто вообще могу изменить. Я для тебя не впервые, чтобы между нами осталась эта нелепая нить. Я разрываю нервы, yeah. Я разрываю нервы, yeah. Это легче, чем забыть. Так, Pieces,
Сегодня нищий, можно я хочу быть с тобой, раз уж такая опция открылась? Можно, конечно, четверг, спасибо большое. Так, Земфира, самолеты, пожалуйста, вам приятного стрима и хорошего настроения. Благодарю, аноним. Благодарю. Кстати, давно не пела Земфира самолеты, мы просто ее, по-моему, один раз как-то спели, записали, и прошел год, и больше никто ее не заказывал. Ну, как-то не самая популярная, в общем. Так, у нас сейчас «Стрыкало без меня» мы послушаем одним ухом и бахнем бесполезно. Дальше у нас, возможно, ты слышал. Дальше у нас «Я хочу быть с тобой». Дальше у нас «Сам 41 писис». Дальше у нас «Земфир, самолет для анонима». А так... Что? А, все, поняла, спасибо, Бугабосс, спасибо. С какой целью в Суздаль? На ретрит психологический. Будем там нафиг разбираться с проблемами самооценки, еще с другими всякими разными проблемами. Вот. Такс. Что там у нас? Без меня, правильно? Стрыкало без меня. Без меня. Может, ее реально попробовать? Хорошо, спасибо, Евгений. Так. Что ты видишь там? Летящего вниз. Капец, это, наверное, очень давняя песня. Без твоей любви не вижу смысла я. И я покидаю карниз. Без меня останется планета и моря, страны, континенты, города, мосты, вокзалы, электрички, ты. Окей, попробуем. Ты смотришь в окно, и что ты видишь там? Меня, летящего вниз. Без твоей любви не вижу смысла. Страны, континенты, города, мосты, вокзалы,
знаю, как здесь петь. Вот это вот аккорды, где без меня останется планета. Это чисто карусель, земля, сотни лет, все сотни лет, все ветры возвращаются на круги свои. Ну, еще и 3 сентября. Ветер перемен абсолютно. Спасибо большое. Надо будет подучить куплеты, я пока что не сильно понимаю. Но спасибо за такое предложение. Хорошее, хорошее. Так, у нас теперь «Я хочу быть с тобой». Пробовала ее вне стрима. Услышала кавер, почему-то написано было «Аквариум кавер». Не поняла, что в этом аквариум ново. Но, по-моему, это не аквариум пел. Ну, в плане голос не Гребенщиков. Аквариум — это же ведь Гребенщиков, или, может, я что-то путаю? Я не должна ничего путать в этом плане. Так, мы там каподастр ставим аж, по-моему, на 9 лад. Значит, это 3, это 5, это 7, это 9. Кажется, так. Чтобы было комфортно всем. Я пытался уйти от любви. Я брал острую бритву и правил себя. Я укрылся в подвале, я резал кожаные. Нет, не те аккорды нашла. Не те аккорды, мне нужен прям вот Наутилус Помпилиус. Так, Наутилус Помпилиус. Потому что, ну, я так понимаю, когда... А где я хочу быть с тобой? Так, Наутилус Помпилиус. Я хочу быть с тобой. Я хочу... Вот, нашла вроде. Да, вот эти вот аккорды правдоподобны, по ним я и вчера играла. Еще раз. Я пытался уйти от любви. Я брал острую бритву и правил себя. Я укрылся в подвале, я резал кожаные ремни, стянувшие слабую грудь. Я хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. Я так хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. И я буду с тобой. Твое имя давно стало другим. Глаза навсегда потеряли свой цвет.
Тут не написано аккорды. Мне приходится на первый куплет смотреть. Сейчас еще раз. Твое имя давно стало другим. Глаза навсегда потеряли свой цвет. Пьяный врач мне сказал, что тебя больше нет. Пожарный выдал мне справку, что дом твой сгорел. Я хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. Я так хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. И я буду с тобой. В комнате с белым потолком, с правом на надежду. Блин, да что ж такое-то? Да почему не написано? Ну я что, в голове должна это все держать? Какой кошмар. Бесит. В комнате с белым потолком, с правом на надежду. В комнате с видом на окне, с верою в любовь. А вот третий куплет, он вообще странный. В плане, тут абсолютно другой, как шаг, и вот его я еще плохо умею. Я ломал стекло, как шоколад в руке. Я резал эти пальцы за то, что они не могут прикоснуться к тебе. Я смотрел в эти лица и не мог им простить того, что у них нет тебя, и они могут жить. Но я хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. Я так хочу быть с тобой. Я хочу быть с тобой. И я буду с тобой. В комнате с белым потолком, с правом на надежду. В комнате с видом на окне, с верою в любовь. В комнате с белым потолком, с правом на надежду. В комнате с видом на окне, с верою. Блин, я записывала на диктофон, было в 10 раз лучше. Не нравится. Не нравится. Может, не 9-й? Как не 9-й? Если не 9-й, то 10-й, а на 10-м я не это самое. С новым старым годом! Давненько не заходила. Интересно тебя в такой тональности слушать. Низкой? Так, так. Ничего, будем еще практиковаться, так что все в порядке. Значит, сам писис как раз-таки не будем сдвигать. У нас он на 9-м ладу. Или на 0-м сделать. Дальше, земфир самолеты. Вспомним, что это такое. Афинаж, прыгаю, стою. Писис. Где? Ладно. Писис. Да, блин. Писис.
Е7 аккордов. Не хочет мне на AMDM находить аккорды. Потом будем с другого сайта фигачить. Говно. Близко под астро будем. Подальше, чтобы вы не оглохли. Подождите, не могу зайти. Что происходит со мной? Try to be perfect. Все, поняла. I tried to be perfect, but nothing was worth it. I don't believe it makes me irreal. It thought it'd be easy, but no one believes me. I mean all the things that I said. If you хе-хе-хе. Так, Земфира, самолеты. На кого я поступала? Сначала поступала на клинического психолога, потом нашу Шарашкину контору закрыли, и я отучилась на банковского сотрудника, ничего в этом не понимаю, но у меня и диплом на пятерку. Харизматично просто рассказывала я диплом свой. Ничего в этой теме абсолютно не понимаю. Так, Земфира. Самолеты. Окей. Тональность. Сейчас посмотрю, где мы ее поем.
Земфира, самолеты. Нулевой лад. Так. Оп, есть такое дело. Сколько в моей жизни было этих самолетов, никогда не угадаешь, где же он не приземлится, я плачу. За эти буковки и цифры улечу. На этом кресле прямо в новости давай. Я позвоню тебе еще раз, помолчим, поулыбаемся друг другу. Справиться с обрушившимся небом я никак не слабачок, но тут такие перестрелки, я молчу. Белеет парус одиноко, дурачок, он ничего не понимает. Корабли имеют сердце и возможность выбирать и, погибая, улыбаться. Мы с тобой еще не и взорвемся. Жаль, но я никак не научусь остановиться. Разгоняюсь, загоняюсь, как отпущенная птица. Хорошо, я буду сдержанной, и взрослый снег пошел. И значит, что-то поменялось. Я люблю твои запутанные волосы. Давай я позвоню тебе. Запутанные волосы, давай я позвоню тебе еще раз, помолчим, люблю. Отличная песня. Кем работа? Никем. Певицей. Певицей работаю. У меня нет... нет понятия работа в жизни. Я просто хобби сделала своей работой. Как это можно воспринимать? Не знаю. Раньше это, конечно, были всякие рекламы в инстаграмах, а сейчас... Сейчас вот... я есть, я пою, я сочиняю, и все. И я считаю это делом своей жизни. Я всегда знала, кем я стану. Не, были сомнения, я думала, что я стану стоматологом или психологом клиническим. И очень сильно хотела. Но... Понимаете, психология для меня больше как инструмент, который помогает мне как раз-таки писать песни. То есть создавать абстрактные образы, разбираться в этом всем. Лето в столице? Не, не пою. Не знаю даже такую песню, наверное. Или слышала, но как-то, наверное, не зацепила, потому что, ну, многие песни я слышала. Многие я знаю, но петь не очень. Нет, с прокрастинацией я с ней не борюсь. Она просто есть. Я не знаю, я как-то сейчас, на данный момент, я с собой разговариваю. Я понимаю, что прокрастинация — это, по сути, вторичная выгода. Я как бы понимаю, что такое прокрастинация через психологию. То есть лень, прокрастинация, оно нам дает чувство комфорта, и мы не можем перестать прокрастинировать,
если мы просто там заставим себя что-то делать, просто оно вытеснится куда-нибудь, и нам станет еще хуже. Вот. Есть какая-то вторичная выгода из-за того, из-за чего человек может прокрастинировать. Допустим, я знаю, что у меня есть... Так, пока я говорю, я буду искать следующую песню. Она, значит... А, мы не спели еще, возможно, ты слышал мою песню. Возможно, ты слышал, мы почему-то пропустили. Она должна была быть перед «Я хочу быть с тобой». И дальше у нас «Прыгаю, стою, афинаж» для Евгения. Вот. У меня есть перфекционизм, но я от него стараюсь как можно сильнее уйти. То есть нарочно делать все не идеально. Потому что я переживаю, что если я сделаю не идеально, там песня не залетит никуда. Или там я не смогу это слушать. Или там я буду это все замечать, а оно будет мне мозолить ухо своим неправильным каким-то исполнением. То есть по этой причине я могу не выкладывать видосики там в Инстаграм с музыкой. И я просто себе такая, так, все нафиг. Ты ничего не делаешь, ты ничего не пробуешь. Потому что якобы ты перфекционист, да ты просто, у тебя есть вторичная выгода, что если ты никуда не развиваешься, ты не получишь ни хороших, ни плохих комментариев. Вернее, ты не получишь плохих, но и хороших ты тоже не получишь. И не будешь продвигаться в своей деятельности, и число подписчиков там, допустим, увеличиваться не будет, хотя для меня это не самое, наверное, важное. Ну, по крайней мере, у меня никогда не было такой цели. Я хочу, чтобы просто каждый человек что-то там почувствовал внутри себя, когда он там слушает, что я пою. Вот. И что я сочиняю, допустим. Возможно, ты слышал, что самые грустные, самые чистые песни не люди поют. Несущийся по длинным улицам ветер, скорбя в сентябре о теплом и солнечном лете, и пыль в городах поднимая крутящим столбом, стучится в окно и просит покинуть свой дом в надежде на то, что как Бог ты вернешь это лето. Совсем далеко, где у земли видна край, ветер летает легко и забирает печаль. Те, кто хотел быть любим, те, кто пытался любить, те, кто так и не смог лето свое возвратить. Возможно, как плачет земля, как плачут деревья и лица, с желанием одним как можно скорее разбиться, забыться, уйти подальше от мира всего и ждать, что проклятое лето вернется опять, шанса все снова понять, опять терять. Где-то совсем далеко, где у земли видна край, ветер летает легко и забирает печаль. Те, кто хотел быть любимым, те, кто пытался любить, совсем далеко, где у земли видна край, ветер летает легко и забирает печаль тех, кто хотел быть любим, тех, кто пытался любить, тех, кто так и не смог лето
свое возвратить, лето свое возвратить, лето. Вот, так, прыгаю, стою. В пустоте легкой поступью, то бегу, то устаю. Облака собираются в стаю, то выпадаю, то таю. Выходи поболтать, если что. Сквозь облако шторы я тебя навестить пришел. Так просто. То прыгаю, то стою. То прыгаю, то стою. То прыгаю, то стою. Вот. Чу-чу-чу. Я не могу ничего начать, потому что боюсь, что не получится, поэтому не делаю. Вот жизненно. Жизненно нафиг. Но надо себе задать вопрос. Надо себе задать вопрос. Что будет? Что когда у меня ничего не получится. Чувство, что я ничтожество, я ничего не умею. А кто тебе тогда так говорил? Кто обесценивал тебя нафиг в жизни в этой? Люди прокрастинировали, прокрастинировали. Да не вы прокрастинировали. Да. Вот. Такс. Такс.
пишу тебе письмо. В нем будет ровно 20 слов. Да, у нас какого-то тут расширения нет с Маликовского, но я не знаю, как это сделать. Текс. Привет. Все это не со зла, ты пойми меня, народ, я выжимаю. Все из этих кокаиновых дорог было две, а после три остаться целыми не просто. В моем теле растворился сразу целый перекресток с пешей худами, светофорами, красными, белыми, черными. Thank you.
метафорами красными, белыми и черными. Они такие же, как мы. Они такие же, как мы. Они парализованы. Они парализованы. Они парализованы. Проверю чат дома. Better TTTVich, TTTVich. Копировать. Давайте попробуем вставить. Опс. Установить для Firefox, добавить. Чё? Почему YouTube? У меня не YouTube. Допустим. А как установить на Twitch? Так, стоп. Так, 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 так. И чё? Здрасте всех, с Новым годом! Как здоровье? Хотелось бы послушать нон-стоп пошлая моли. Конечно, спасибо большое, Санёк. Здоровье? Вполне себе. Ну, знаешь, что скажу? Я в какой-то момент чихнула, и мне отдало в мой седалищный нерв, который у меня болел. Ну, короче, такое. Такое. А, вот, разрешить. Так у меня оно стоит, расширение это. Оно стоит, и все в порядке. Настройка расширения. Мне нет такого понятия. Типа открыть расширение. Так, расширение. Настройка. Управление расширением. И что надо выбрать? Я не понимаю. Отдельное меню для этих смайликов. Пытайтесь, оно будет рядом с шестеренкой. Не понимаю. Не понимаю. Разрешение. У меня все разрешено. Я не знаю. Так. Медленный режим.
Настройки, а, БТР-ТТВ. Присоединяться к чату анонимно, не появляясь в списке пользователей. Сейчас будет нон-стоп, если что. Так. И что надо сделать? Настройки BetterTTV, ну что? Настройки вкладок. Настройки, чё? Меню смайликов, включить продвинутое меню смайликов. Хорошо. Так, настройки. А тут нет такого понятия меню смайликов. Тут нет такого понятия. Господи, куда меня перебросило? Ладно. Да, хочу... Мне сказали включить этот BetterTTV, но оно у нас уже было. Я не понимаю, что от меня хотят. Оно у нас включено. У меня власть с боковой панелью. Такая балда. Есть автор расширения каналов. Давай. Давай, спасибо большое. Так, ладненько, у нас нон-стоп. У нас девчата пляшут под спидами. Ну, конечно, отображались, но не в большинстве случаев. Иногда просто текстом. Оно перестало работать в какой-то момент, и все жаловались где-то там. Так. Девчата пляшут под спитами, а ты стоишь как вкопанный. Кроссовками ломаем пол, а ты стоишь как вкопанный. Я знаю, что ты хочешь танцевать. Но нужен ОДВЖ, но нужен ОДВЖ. Я знаю, что ты знаешь, этот трек от попса подпевать. Раз, два, три, четыре. Музыка громче, глаза закрыты. Музыка громче, глаза закрыты. Это нон-стоп, ночью открытий. Буду с тобою самой примерной. Утро в огне, и мы будем первые. Этот трек делает меня сильнее. Он прикольнее, чем колеса и роднее, чем портвейн. Раза в три круче, чем самый первый секс-партнер. Что ж, мама, не горюй. О, прыгай в так, будто ты совсем дурак. Прыгай в так, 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 ты же воздух, как-никак. Прыгай в так, будто Пикачу, покемон. Будто бы вся твоя жизнь не такое уж дерьмо. Музыка громче, глаза закрыты. Музыка громче, глаза закрыты. Это нон-стоп, ночью открытый. Буду с тобою самой примерной. Утро в огне, и мы будем петь.
Ох, сирикат, спасибо. Ох, пупочек. Ох, привет, Оленч, удачного стрима. Можно теплые коты были? In My Veins не было, Devil Town не было, Pieces было, Позвони мне, позвони не было, Нулевой километр не было. Если после меня будут заказы, то, конечно же, пропускаю, как тебе будет удобно. Спасибо большое, пупочек. Ты можешь выбрать что-то вместо Pieces и теплых котов. Они были просто вот только что. Вот. Альбина Ебаш, спасибо, D8, спасибо, D8. Так, ну что, In My Veins, я уже не помню, когда я последний раз пела. С днем рождения и таблетку, хорошо. Спасибо большое, пупочек, гигантское спасибо. Как у тебя дела? Тебя давно не было. На уличных гонках. Так, In My Veins, Эндрю Белль. In My Veins. Свидец, я эту песню не пела уже, наверное, с 18 года. Сейчас гляну. Сирикат. Зеленый мой любимый цвет для эльфийского бара. В смысле, аж для целого бара? Ты что, сидишь в баре и показываешь всем, как я тут пою? Передаю всем привет. Спасибо большое, Сирикат. Ты там цифры равняешь? Почему с копейками? Мои? Уже не болею. Ну вот. Сегодня чихнула, а седалищный нерв опять заболел. Да ладно, серьезно? Ты сидишь в баре и всем рассказываешь про меня? Какой кошмар. Спасибо большое. Ну хорошо, значит мы пупочек через один будем петь. Ну вот единственное, что меня смущает, это что челюсть у меня что-то зажимается как-то. Еще циферки равняют, посмотрите все. Спасибо. Такс. In My Veins сейчас у нас. Nothing's got this plan. Everything will break. People say goodbye. In their own special way. You're lying on, and all that you could think. Well, if you're in the morning, the fire in the day. Oh, you're in my veins, and I can.
Так, окей. Аспин, сплин, выхода нет. Хорошо, спасибо большое, Аспин. Так, ну давайте через раз, значит, сейчас Альбина Ебаш, потом Devil Town, потом зеленый мой любимый цвет, потом позвони мне, позвони, потом сплин, выхода нет. Такс, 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 такс. Серикат, у меня теперь есть чувство, что я ответственна за... ваше музыкальное оформление, и мне теперь страшно, что я что-то спою не так. Опозорюсь нафиг перед всеми. Я позорю твою честь тем, что ты выбрал меня для таких людей. Так, ладненько. Хорошо. Альбина. Альбина. Ебаш. Так, надо периодически проверять чат нашего дома. Вдруг там кто-то против. Ну что, ребят? Женская пизделка за 43-й школой. Снимем на видео, всем очень по приколу. Смотреть, как бабы тягают друг друга за патлы. Как бабы ебашат друг друга башкой по асфальту. Он не пригодится тебе, ебаш. Альбина, ебаш. Забудь про макияж. С тобою дружный наш девятый Б. Женская пизделка серый скрасит будни. Все, что мы видели, вряд ли уже забудем. Как круто бабы ебашат друг друга. Нет, тягают. Ебашат они башкой по асфальту. Тягают друг друга за патлы. Как бабы ебашат друг друга башкой по асфальту. Ебаш, Альбина, ебаш. Забудь про макияж. Ведь он не пригодится тебе. Дружный наш девятый Б.
Свет один только за. Спасибо. Такс. Ну что, значит, дальше у нас идет Devil Town. И дальше у нас зеленый мой любимый цвет. Так, Devil Town, Devil Town. Ой, что-то я сделала, и все исчезло. Что я сделала? Сейчас гляну. Балаха, здравствуй, как ваше ничего? Это ничего. Луна, мальчик, вороны, таблетки. Спасибо большое, Балаха. Ничего вроде. Я очень рада, что в этот раз я поболела, и у меня не болит горло, понимаете? Это шикарно. У меня были только сопли говёные, блин. Сопли – это, конечно, такое дело. Но оно не страшное вообще. Страшнее, когда у человека, который поет, болит горло. И оно потом очень долго восстанавливается. Как показывает практика. Чё? Devil Town – русский перевод? Прикидывайте. В Devil Town жизнь проста, все так, никто не сможет нас поймать. Мой отец машину взял, окей, никто не сможет нас поймать. В Devil Town летом как-то холодней. Я схожу с ума уже не в первый раз. Задень руку, протяни. Будем вместе еще ночь одни. Мои страхи новые еще со мной. Но мне становится спокойнее с тобой. Ведь если прыгнешь ты, то может прыгать будет мне легко. С детства с рифмой я дружу. Кошмар. А я в декабре перебралась на сито, в январе не пойму, чем 6 дней температура 38+, а потом резко все хорошо. Это грипп гребаный. У меня абсолютно то же самое было. Абсолютно. Какая-то херня. Так, Devil Town. Life's alright in Devil Town. The right, no one's gonna. Just now, Dad has bought a new car. Now we're fine. No one's gonna catch us now. You said something dumb again. She's mad. At least they're what they say. Mom and. Saddle for two birthdays. Devil Town is colder in the summertime. I lose my mind, I listen another thousand times. Hold my hand tight, we'll make it another night. I still get a little scared of something new, but I feel a little safer when I'm with you. Falling doesn't feel so bad when I know you're falling this way too. Dead in Devil Town, it's fine, 'cause nothing's gonna scare us now. We're all in a dressing grounds, minds wide, a streepy, your is green and brown. I forgot my. Remembering spiders in your favorite shoes, just leave them because they're more scared of you. Devil Town is colder in the summertime. I lose my mind, I listen another thousand times. Hold my hand tight, we'll make it another night. I still get a little scared of something. No, I know you follow this way too.
Приветик, можно, пожалуйста, блюз Земфира? Хорошо, Остик. Мы сегодня заказываем... Вы, вернее, сегодня заказываете все Земфирино редкое. Что мы особо не поем, но мы попробуем. Вспомним, вернее. Самолеты уже вспомнили. Блюз нам надо еще вспомнить. Так, значит, сейчас у нас зеленый мой любимый цвет для сериката. И эльфийского бара. У меня есть 3 футболки, 2 гитары, пара ракет. Песня кэта, как паца, ракет на болванку в резаке. Я тебе их запишу и подпишу там в уголке свой дурацкий псевдоним на иностранном языке. У меня есть хитрый план под гитару тебе спеть, затащить тебя в постель, завести с тобой детей и прожить с тобой всю жизнь. Соглашайся, не роби, я беру тебя с собой в 1000 разных городов, в тамбуры всех поездов, на плацкарты в Усы, в наш загородный дом, что пока что не готов, но будет стопудов, а будут вписки с раскладушками в однушках, будут люксы, где 3 комнаты и 2 душа, будут южные пляжи, будет полярная стужа, много всего будет. Ты будешь моей женой, весь мой смысл в твоих глазах, когда я вижу его, мне нравится. Плюс зеленый мой любимый цвет, зеленый мой любимый цвет. Иногда не смотрят так, что внутри меня что-то плавится. Плюс зеленый мой любимый цвет. Я еще не дописал эту песню до конца. Получается попса, как Антону в глаза. Смотрю в твои глаза и в процессе будто бы слышу машинные смешные голоса. Наивняк, детский сад, будто мне 17 лет. Будто ты зашла к Данилу через печатный реферат. Мол, привет, Аня, Ваня, Ваня, Аня очень рада. На за дороги нет поворота, только в ад в одиночку не дойти. Но в палатке будет рай, что ты делаешь, отпусти. Быстро руки убирай, Алексеев, не приставай, прекрати, продолжай. No woman, no cry, нет женщины, ни крика, ни крика радости, ни вопля боли. Но без тебя рук как нашмайся во время кулик. Зыка моя, ты мой спирт, я твой алкоголик. Мое море готов сожрать пуды твои горчащей соли. Весь мой смысл в твоих глазах, когда я вижу его, мне нравится. Плюс зеленый мой любимый цвет, зеленый мой любимый цвет. Иногда не смотрят так, что внутри меня что-то плавится. Плюс зеленый мой любимый цвет, зеленый мой любимый цвет. Так, дальше у нас. Позвони мне, позвони. Позвони мне, позвони. Позвони мне, ради бога, через время протяни. Голос тихий и глубокий. Звезды тают над Москвой. Не понимаю. Сейчас. Позвони. Блин, что-то захотелось сосисок с горчицей. Мне позвони. Погнали. Позвони мне, позвони. Позвони мне, ради бога, через время протяни. Звезды тают над Москвой.
может, я забыла гордость. Как хочу я слышать голос, как хочу я слышать голос. Долгожданный голос. Господи! Ося! Меня рукой! Она лежит... Я забыла, что она здесь. Она лежит у меня на вещах и лапой меня как такая. Ты кошка? Ты кошка? Ты кипятошка уже, понимаешь? Ты рядом с батареей сейчас сплавишься. Ты что, дурная? Не пугай меня. Фу. Ой, нафиг, блин. Ося. Ой-ой-ой. Кошмар. Хватит тягушки делать. Она делала тягушки. Кошмар. Так. Ярче, теплее можно, конечно. Ося! Долгожданный голос твой. Без тебя проходят дни. Что со мною, я не знаю. Умоляю, позвони. Позвони мне, заклинаю. Дотянись издалека. Пусть под этой звездной бездной вдруг раздастся гром небесный. Вдруг раздастся гром небесный. Телефонного звонка. Если я в твоей судьбе ничего уже не значу, я забуду о тебе. Я смогу, я не заплачу эту боль перетерпя. Я дышать не перестану, все равно счастливой стану, все равно счастливой стану, даже если без тебя. Позвони мне, позвони. Осечка, Осечка, кошечка, ты моя кошечка, девочка. Ты тут разлеглась, тебе удобно на моих вещах лежать, да? На коробке. На коробке кошечка лежит, сладкая булочка. Горячая, горячая. Так, значит, позвони мне, позвони, есть. Так, не рви. Не рви, ты хочешь объятий, девочка. Значит, дальше у нас что? Сплин, выхода нет. Выхода нет. После выхода нет у нас нулевой километр. Выхода нет, нулевой километр, луна, вороны, таблетки. И там еще что-то для пупочка. Что-то еще для пупочка. Здравствуй, опять опоздал, дико извиняюсь. Можно сегодня послушать Эд Ширан Эйти? Можно, конечно, спасибо, Кирешка. Давно не было английских песен. Только вот сейчас вот Devil Town пели. И, собственно, все. Я имею в виду, никто обычно не заказывает. Ты такая шлёркая кошка. Ты ночью опять будешь хлеб воровать. Она у нас каждый раз хлеб ворует. Если мы крышкой его не закрыли, она идет и ворует хлеб. Крошечка, девочка. Крошечка, девочка. Это у кого такой язык? Такой сладкий, такой булочный. Так. Выхода нет. Выхода нет. Выхода нет. Выхода нет. Выхода нет. Погнали. Прошло все о том же, гудят провода, все того же ждут самолеты. Девочка с глазами самого синего льда тает под огнем.
оказалась, не помню, в каких городах, словно это было в похмелье. Через мои песни идут, идут поезда, исчезая в темном тоннеле. Лишь бы мы проснулись в одной постели, скоро рассвет. Поверни и полетели. Нужно вписать чью-то тетрадь кровью, как ветра палит. Не выхода нет, выхода нет, выхода. Пройдет все о том же, гудеть провода, все того же ждать самолета. Девочка с глазами из самого синего льда тает под огнем пулемета. Лишь мы проснулись с тобой в одной постели. Поверни и полетели. Нужно вписать в чью-то тетрадь кровью, как метро палит. Не скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Ставьте, пожалуйста, «Операция пластилин», «Все мечты наши сбудутся». Хорошо, Санёк, спасибо. Ой, опять теплые коты. Будете еще раз слушать теплые коты? Ах. Такс. Звездец. Пока притормозите с песнями. Я переживаю, что я не успею все допеть. Так, значит. Нулевой километр. Нулевой километр. Километр. Так, это не пойдет. На втором куплете нет аккордов. Я 100% собьюсь. Меня это абсолютно не устраивает. Вот, вот здесь вот хорошо. Пылью наполнены обе сандалии, в поисках гения по спирали. Хлопьями воздуха манит дорога, голоса нет, аллергия немногого надо. Поцелуй от помады, побери. Когда тебе роды, любовь-то упада, и дождливое танго, так бежим по шоссе. Это мой нулевой километр, пожирает сентябрьский полдень, по колесам играет оркестр, камень за камнем. Это мой нулевой километр. Начинаю отчет от Казани. Мы построим китайскую стену здесь. Камень за камнем, пересекающий ток расстояния.
дарю поцелуя три слова, голоса нет, аллергия, так многого надо. Просыню я пижаму, взгляд принцессы Дианы и забор по весне. Еще два банана, нежность цвета колы. Может, просто устали? Так бежим по шоссе. Это мой нулевой километр, пожирает сентябрьский полдень. По колесам играет оркестр, камень за камнем, камень за камнем. Это мой нулевой километр, начинаю отчет от Казани. Мы построим китайскую стену здесь. Камень за камнем, камень за камнем, камень за камнем, камень за камнем. Камень за камнем, камень за камнем. Так, Серикат, ты что хотел? Ярче и теплее, ярче и теплее, ярче и теплее. Так, ярче и теплее, значит, сейчас у нас... Ты не пой, посмотрю. Нет, не пойдет, аноним, ну что за херня? Нет, теплые коты будут второй раз. Что делать? Просто ты не единственный, кто просил теплых котов. Еще Пупочек просил. Если вы голосуете за теплых котов и все готовы их слушать, то без проблем. Так, у нас сейчас ярче и теплее для Сериката. Потом луна, мальчик, ты снег. Так. Мальчик, ты снег. Аккорды. Ярче и теплее аккорды. Сейчас. Я сейчас уже буду переходить на тихий режим, поэтому не, нет, самое не грустите по этому поводу. Блин, знаете, мы же болели, мы даже на Новый год не накрывали стол. Мы даже пропустили куранты нафиг. Представляете? Что хочу сказать нафиг? Плохо. И мы ели салаты, только которые нам приготовили родители и принесли нам в судочках. А так, как будто бы хочется какой-нибудь салат или что-нибудь вкусное. Я не знаю, я голодная, походу, сижу. Кошмар. Осечка, Осечка, девочка, крошечка. Ты там нормально? Еще не спеклась? Рядом с батареей сидеть. Горячая. Вы крепче, чем ваша критика. В мою сторону, мне все поровну. Ваши вороны, посмотрите, как я счастлив. И никто другой, и никто вообще не протянет мне руку помощи. Все запутались, стали овощем. Возвращайтесь, ведь солнце светит ярче и теплее, чем все твои проблемы, чем все твои запутанные слезы. Голос сорванный, но ты чувствуешь эти стороны. Пока воздух еще не проданный, наслаждайся. Я никто другой, я никто вообще, но даю тебе руку помощи. Это мало так, но ведь больше, чем просто счастье. Ведь солнце светит ярче и теплее, чем все твои проблемы, чем все твои запутанные слезы изнутри. Ты ярче и теплее. Пожалуйста, не ври. Не ври себе, пожалуйста.
Так, мальчик, ты снег. Мальчик, ты снег. Мальчик, ты снег. Третий лад также. Прокрутка. Молчи. Не смотри на меня. Мне не нравится. Может, второй лад сделать? Возможно, у меня опять деформация третьего лада как-то произошла. Я даже не знаю, как. Молчи. Не смотри на меня. Вот тебе небо. В нем много звезд. Но ни одна не упадет тебе в руку. Мальчик, ты снег. Докажу, что ты слеп, как и другие люди. Скоро придет весна, прилетят другие птицы. Будет ночь нежна, меня ждут другие. Если б не было нас, всего бы этого не было, не было. Молчи этот лёд, перекричи, перекричи эту вьюгу. Мальчик, ты снег, которого не будет. Я докажу, что ты слеп, как и другие люди. Скоро придёт весна, прилетят другие. Вот. Так-с, хорошо. Что у нас дальше? Так, Самвел, спасибо вам. Не знаю правил голосования за треки. Нет, тут нет голосования. Если есть желание, то можно плюс что-то из Земфира или Ёлки. Из Ёлки я, если честно, почти ничего не знаю. Предлагаю Земфира. Спасибо большое. Тут донат приходит, вы там пишете, допустим, спой Земфира, там прогулка. И я такая, хорошо, все. Тут нет голосования. У нас, правда, тут уже скопилось просто капец. Так. Значит, вороны... блюз Земфира,
таблетки, A-Team, теплые коты, все мечты наши сбудутся, операция пластилин и что-то из Земфиры или Ёлки. Окей. Так, сейчас я проверяю. Проверяю, не писал ли мне никто. Слава богу. Теплые кенты. Теплые кенты летят по небу облаками. Мысли переполнены хрустящими кентами. Сука, ну каждый раз. Ну посмотрите, почему я каждый раз пью, и у меня капелька отскакивает в лицо. Кошмар. Чики-брики, там и вдамки. Тра-та-та-ра-та-та. Можно, кстати, переписать песню «Теплые коты» про теплых кентов. Я не знаю, я не смотрела «Слово пацана». И как-то из-за мейнстрима уже не хочется. Этот наколдак Пьяла-сан уже у меня в печенках сидит. Песня «Странник» можно, конечно, на нем. Можно. Спасибо большое. Спасибо огромное. А ты не тот аноним, который нам 25 тысяч прислал? Просто я не знаю, ну что за аноним? Почему у анонима нет имени, у героя? Так. Ворона. Ворона. Если что, у нас сейчас уже будет тихий режим. Я буду все песни исполнять тихо, поэтому имейте в виду. Пока что с песнями притормозите. Ничего пока не заказывайте, а то у нас уже столько скопилось. Я переживаю, что мы не успеем. Воля в кулаке, мысли в разные стороны. По моей комнате гуляют черные вороны. На потолке чувства одинокие собраны. Они с грохотом падают мне на голову. Я сошел с ума, и вполне осознанно я вдыхаю этот яд вместе с воздухом. Думаю, не уходят с возрастом, я ищу, я кричу охрипшим голосом. Эти полосы черно-белые, я нашел любовь, но потерял в нее веру. Она жива, и она еще дышит, и я чувствую, она меня тоже ищет. Болит голова, но нет аспирина, так зачем же я пью эти таблетки от кашля? Не нужны заменители этого мира. Есть болезнь, от которой нет лекарства. Мне нужен свежий воздух, и мне не страшно билет на поезд. Куда не важно, я не боюсь потерять все, начать заново оттуда, куда занесет. Мне нужен свежий воздух, и мне не страшно билет на поезд. Куда не важно, я не боюсь потерять все, начать заново оттуда, куда занесет. Секс расслабляет, но не дает покоя. Раньше я был хороший, теперь скажи, какое и насколько аморален в этом мире безупречном, чистом и правильном. Ноль эмоций на лице, как из-под ареста. Я молча выхожу из ее подъезда. Все честно, мы друг другу не обязаны, но я чувствую себя разбитым и грязным. Мои руки связаны моими же руками. Стоя на краю, я вспоминаю о маме. Думаю, я бы ее огорчил, если покинул этот мир у нее не спросив. Но воля в кулаке, воля в кулаке, воля в кулаке. Видишь, я не сдам всей этой доске. Мои мысли, идите на четыре стороны. Но не трогайте, не трогайте меня, вороны. Мне нужны
нужен свежий воздух, и мне не страшно билет на поезд. Куда не важно, я не боюсь потерять все, начать заново оттуда, куда занесет. Мне нужен свежий воздух, и мне не страшно билет на поезд. Куда не важно, я не боюсь потерять все, начать заново оттуда, куда занесет. Фигня какая-то. А это не фигня. Такс, такс, такс. Привет, привет. Какими раздумьями? Я не раздумываю ни о чем. Мне нечем себя терзать. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается. Что с последней струной? Шкоподастер у меня уже плохой. В смысле, уже. Я его только недавно купила. Провода, провода горят. Это не лечится две подряд. Болезни за месяц за мной следят. За мощную скважину ты следишь. Забери ключи от старого Порше, давай кричи громче и гурже, сорвись с моста, отдайся спасателю, выживи. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается. Голова болит от лишнего шума, везде звонки. Кто их придумал, меня хотят вовлечь во все тяжкие, мне нельзя. Ты поймешь потом, что это было, мою войну с уебищным миром, мою любовь к тебе, одинокую Селеви. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается, качается. Пустота, пустот прямо под нами, ослепший кто-то прячется в яме, ему помочь нужно и хочется только как. Голоса внутри, как сорвались цепи на три, прыгаем вниз, держи меня крепко за руку, я боюсь. Глаз мой дергается, таблетки кончаются, демоны
таблетки кончаются, демоны молятся, нефть качается, качается, качается. Так. Окей. Что у нас дальше? Что у нас дальше? Значит, блюз Земфира. Блюз. Блюз, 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 блюз. Земфира. Блюз. Вспомнить бы, что такое блюз. А, угу. А на каком ладу блюз, блюз? Сейчас посмотрю. Если что, напоминаю, пока что, наверное, ничего не заказывайте, потому что очень много всего скопилось. Я переживаю, что не получится все успеть. В плане успеть больше, чем есть сейчас. Точно на нулевом ладу, ладно. Покатаемся по городу. Подождите, я посмотрю другое. Может быть, в другом другие аккорды, соответственно. О, какие есть. Покатаемся по городу, отвези меня, пожалуйста, к мосту. Ближе, ближе здесь я дышу. Нет, те были лучше. Те были лучше. Окей, ладненько. Все, поехали. Покатаемся по городу. Отвези меня, пожалуйста, к мосту. Ближе, ближе здесь я дышу. Давай выпьем прямо здесь и сейчас. И меня, моя милиция, заберет и не подавится. Дальше, дальше здесь никогда. Покатаемся по городу. Отвези меня, пожалуйста, к мосту. Ну это вообще, почему нулевой? Почему я написала, что нулевой лад? Тут вполне себе может быть даже первый, потому что нулевой слишком низко. А ну. Покатаемся по городу. Так получше будет. Отвези меня, пожалуйста, к мосту. Ближе, ближе здесь я дышу. Надо будет еще подучить, но я не согласна с тем, что нулевой лад. Я сейчас напишу первый, а-ля второй еще. Кто-нибудь здесь еще есть? Потому что никто в чат не пишет.
Что вдруг я сама тут для себя. Так, пу-пу-пу-пу. Первый, второй лад. Возможно, даже прям второй. Это все молчат, молчат. Такс, такс, такс. Эй-тим. И теплые коты. Все мечты наши сбудутся. И что-то из Земфира или Ёлки и Странник для анонима. Спасибо. PayPal разве в России еще работает? По-моему, он уже 1000 лет как не работает. Или ты не в России? Такс. А, в Корее, ни хрена себе. Такс. Хорошо. Эй-тим. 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 Кордс. Пятый лад. Pale face, breathing in snowflakes, burn lungs, sour taste. Lights go dazing, struggling to burn. Long night, strange meeting. And they say she in the class 18, stuck in her daydream. This way's anxiety, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like a burst trees. And they scream the word, thinking of comfort to ask us just under the upper head. Come out for the copper grounds, and she don't wanna go outside tonight. And any pipe she flies to the motherland. Sounds like to another man to go outside for angels to fly, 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 fly for angels to fly. Weep gloves, raincoat, try to swim a steep flow, dry house bed. Change banknotes, very high dry road. Call girl, no phone. And they say she in the class ideal, sticking her daydream. Been this way since 80, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like a pastry. They scream the word, think in life comfort to ask us just under the happy head. Come out for the couple grounds, and she don't wanna go outside tonight. And any vibe she flies to the motherland, says love to another man. It's to go outside for angels to fly. Angels will die, cover it in white, closed eye and hoping for a better life. This time will fade out tonight, straight down the line. Нет. Нет. The line. Streets and they scream the word, think in life comfort.
trying to ask us just under the upper hand. Comb out for the copper crowns, and we don't wanna go outside tonight. And any part we fly to the motherland, sells love to another man. It's too cold outside for angels to fly. Fly, fly, fly for angels to fly. Fly, fly, fly for angels to fly. Fly, fly, fly for angels to fly. And angels will die. Я из Краснодара. В Питере, когда жил, тебя часто слушать. Да ладно. Когда пара расстается, то тебе больше не хочется слушать, потому что напоминаешь. Я не хочу напоминать никого. Прости меня. Прости меня. А что ты делаешь в Корее? Живешь? В плане, живешь прямо? Заказывать ночь? Есть, конечно. Мы же ее всегда последней поем. Сейчас что по времени вообще? 2:40? 2:40. Тебе не нравится там? Так, значит. Ну, наверное, да. Ночь, она будет последняя. Нет. Ругань из-за стены. Я на грустничках с Патки. Спасибо большое. Элизиум. Такс, такс, такс. Теплые коты для анонима и... Нет, 2:40 мы уже ведем стрим. А вот так у меня 23:18. Ну, не нравится. А куда бы ты хотел свалить? Такс, подождите, подождите, подождите. Что у нас? Теплые коты для Пупочка и анонима. Пупочек, ты здесь еще? Все проголосовали за котов. Зима так холодна, так бесприютна и бела. Скоро будет неизбежный дефицит тепла. Начнем спасаться мы от этой теплонищеты. Значит, снова будут в моде теплые коты. Будем гладить всех мурчащих, теплых сонных настоящих, запуская руки в меховые животы. Переменчивы все вещи в странном мире человечьем, постоянны мягкие мурчащие коты. Все бегут домой с холодных улиц и пустых. Значит, снова будут в моде теплые коты. Теплые коты летят по небу облаками. Мысли переполнены мурчащими котами. Когти могут впиться в ногу, но нога-то ведь не сердце кошки. Так не ранят, как людишки иногда. Теплый кот меня утешит, ляжет на больное место, и усну я, обнимая теплого кота. Парам, парам.
бабушкин свитер обшерстить, книжку растерзать об кресло, когти поточить. Приходи ко мне из мира странных зимних снов, плюй на предрассудки, разбуди своих котов. Будем гладить всех мурчащих, теплых сонных настоящих, запуская руки в меховые животы. Переменчивые зевящие, в странном мире человечьем постоянны мягкие мурчащие коты. Что ж такое? Спасибо большое. Спасибо большое. Такс, благодарю. Благодарю. Так, у нас сейчас все мечты наши сбудутся этим летом. А дальше что-то из Земфира или елки для Самвела. Ай, ухо чешется. Такое бывает. У меня хронический тонзиллит. Он периодически происходит, но это не страшно. Я бы хотела побывать нафиг везде. Ну, я, получается, была только в Сербии, в Турции на недельку. Хотелось бы, да блин, везде. Ну, конечно, я бы очень хотела в Ирландию и, наверное, на Шри-Ланку. Я не знаю, почему, но... Просто вот так вот. Да и вообще, в принципе, мне очень нравится где-то быть. Это все очень страшно и волнующе, потому что у меня даже, понимаете, у меня синдром того, что я все время нахожусь дома, потому что у меня садик был в 5 минутах от дома, школа в 3 минутах от дома. Колледж, ну, в 10 минутах от дома пешком. И из-за этого мне кажется, что как-то страшно отдаляться от дома. Ну, не то чтобы кажется, просто было какое-то такое ощущение. А потом, когда там мы поехали в Сербию, то в Турцию я на ретрит, то сейчас вот зимой в Суздаль еще поедем, пускай это, конечно, Россия, но все равно какие-то такие неизвестные места. Уже привыкаешь, и ничего. Ну, хотелось бы, наверное, везде побывать. Так, операция «Пластилин», все мечты наши сбудутся. Ирландию, ну... Не знаю, у меня какая-то любовь к ирландской музыке. Мне очень нравится ирландский флаг. Я не знаю. Как-то вот прикольно. Прикольно и все. И у них есть День Святого Патрика. Такой зеленый день. Не знаю, зеленый мой один из любимых цветов. Такс, операция пластилин, я, если что, не сильно много говорю, потому что переживаю, что я не успею ничего спеть. Операция, да ё-моё, операция пластилин. Все мечты наши сбудутся. Спасибо, D8. Ночь. Все, больше ничего не заказывайте. Пожалуйста. Не заказывайте. Мы ничего не успеем. У меня тут еще куча всего. У меня еще операция пластилин,
Земфира или елка, странник, ругань из-за стены и ночь. Не, не знаю, поцелуй меня, я ирландец, не знаю. Да, кстати, Крэнберис же это... In your head. Как она умеет делать? Йодль ирландский вот этот вот, очень нравится. Кадалайн ирландцы, это вот, наверное, с Кадалайна это у меня все началось. Группа Кадалайн ирландцы. Так, чё я нафиг искала? А вот. Где все мечты наши сбудутся? Так, ладненько, все мечты наши сбудутся этим летом. Закрой глаза и со мною летай. У нас тихонечная, уже 11:30. Летящие в бездну не собьются с пути, и мы не забудем их имена. Ангелы улиц помогут пройти, сохранив свои зубы по этим дворам. Сегодня Ролтон, а завтра Роллс-Ройс, в желтой стреле панк-рок и вино. Но этот поезд не ждет никого. Все мечты наши сбудутся этим летом. Закрой глаза и со мною летай. Все мечты наши сбудутся этим летом. Закрой глаза и со мною летай. Стены городов расскажут о любовь, смыслы в жизни в надписях на футболках. Рваные коленки, десяток пар таков, наше лето будет долгим. Стены городов расскажут про любовь, смыслы жизни в надписях на футболках. Рваные коленки, десяток пар таков, наше лето будет долгим. Наше лето будет долгим. Разляжется утро на крышах домов, в эфир превратятся безумные дни. Моя религия — это любовь, любовь свободная от хуйни. Свеситься с полки, допить горький чай и спрыгнуть со стапа перед мостом. В июльской траве обнаружив свой дом. Все мечты наши сбудутся этим летом. Закрой глаза и со мною летай. Все мечты наши сбудутся этим летом. Закрой глаза и со мною летай. Стены городов расскажут про любовь, смыслы жизни в надписях на футболках. Рваные коленки, десяток пар таков, наше лето будет долгим. Стены городов расскажут про любовь, смыслы жизни в надписях на футболках. Рваные коленки, десяток пар таков, наше лето будет долгим. Наше лето будет долгим. Наше лето будет долгим. Наше лето будет долгим. Блин, уже лето хочется нафиг. Хочу на море.
Напоминаю, ничего не заказывайте, а то я не успею ничего спеть. Так. Так, так, так. Так, так, так. Земфира или елка? Вот мы попробовали петь, я не помню. Сейчас. Так, надо еще мониторить, что там соседи. Все нормально. Сейчас чихну. Я еще вчера пресс качала. Теперь мне вообще тяжело чихать, смеяться, плакать. Все ребра болят, вернее, мышцы на ребрах. Прям вот на них давишь, они болят. Не знаю, правильно это или нет, но это трындец. Блин, а вот это вот у нас получается? Давайте вот эту песню. А почему она у нас раньше не получалась? Я хочу влюбиться, пролететь, остановиться высоко и не разбиться, дать случайностям случиться, посчитать, насколько длится, побывать во всех столицах, дать возможностям открыться и вдохнуть мечты частицы, посмотреть, эть, как сходит солнце. Солнце сверху вниз за облаками и проверить, что откуда, как могло быть это с нами, и проверить, что откуда, как могло быть это с нами. Пролететь, остановиться, будто сказочная птица, расстояние самолетов, и узнать получше, кто ты, и понять точнее, где ты, посчитав по жестам прочность и цену твоим ответом, посмотри, эть, как сходит солнце сверху вниз за облаками, и проверить, что с нами, посмотри, эть, как сходит солнце сверху вниз за облаками, и поверить, что откуда, как могло быть это с нами. Блин, а почему я раньше не могла ее играть? Ёлка, хочу. Второй лад. Копировать. Вставить. Ёб твою мать. Всё так просто. В чём была проблема? Почему? А на катке разве нужен пресс? Ешь, молись, чихай нафиг. Я не умею играть на пианине. Я сочинила на пианине две песни. И это все было по наитию, и я ничего не знаю. Ржать будете, Даша?
подниматься после падения. Я надеюсь, я завтра не упаду. Дай боже, я ничего себе не сломаю. Давайте помолимся. Помолимся за Ленчика, за булочку, нашу крошечку, такую сладкую булочка. Ося, она будет гонять, она будет гонять. Она будет гонять нафиг ночью. Какой кошмар. Они, короче, когда... Она очень любит какать ночью, Фрося, моя кошка. Она любит какать ночью. А когда она покакает, либо перед тем, как она покакает, у нее начинаются шарики за ролики, либо после того, как она покакает, гарантированная крыша снос. Помимо того, что она очень... У нас, короче, туалет с дверью такой вот. И она туда спокойно заходит, спокойно выходит. Но ей очень нравится. Она начинает вот так вот, вот бам-бам-бам лапкой делать. Просто потому что нравится. Она как пакетом делает. Понимаете? Так, у нас сейчас странник. Вот. И я нафиг вообще ничего не понимаю. Она потом выходит, и у нее начинается блуждающий нерв. Вроде так это называется, что у кошек, когда они покакают, у них блуждающий нерв что-то дергается, и они начинают гонять, как ненормальные. Не знаю, правда это или нет, но факт в том, что она такая вот. Когда я встану, упадут все нафиг. Да. Да, Пурпук тоже. За булочку и за блинчика. Почему тебе сильно не понравилось? Эх. Не, я могу сыграть. Гоночные кошки, да. Я могу сыграть свои песни, но я уже просто не помню. Одна песня уже в цифровом варианте, в плане ее уже сыграли мне в студии. Поэтому я ее больше играть, наверное, не буду. Ее можно будет только послушать в наушниках, когда альбом выйдет. Стесняешься? Не стесняйся, здесь все свои. Так. Угу. Если что, напоминаю, ничего не заказывайте. То не успеем. Так, странник. Блин, проблема. Не понимаю, что со струнами, звук неправильный. Хотя нормально. Я буду петь тихо, стараться, потому что 23:39. Полдвенадцатого ночи. Чужих.
членом вместо крови. Смотри, плачь, милый странник, рви свою душу, только лишь так ты станешься жив. Я просто задумалась. Нет, еще не спела. Да, пурпуктур. Я играю, как меня учил Саня. Это не аккорды. Я спела второй куплет или нет? Сгинут Гоморра и Содом. По-моему, нет. Сгинут Гоморра и Содом. Наш с тобой безумный край. Небо решило, что мой дом. Ругань за стены и ночь. И мы идем спать. Предупреждаю, не заказывайте ничего. Ругань за стены. Постараюсь как-то тихо сделать. Не уверена, что получится, но я попробую обязательно. Ох. Ох, ну вроде никто не пишет плохие вещи про меня. Ох, ох, ох. Ох, пальцы. Странник — сложная песня для игры. Все играется на трех каких-то придуманных квинтах. Ну, да. Фурбуктур. Я тебе еще фоточки отправлю. Мне мои посылки пришли, о которых мы с тобой говорили. На трех. Почему четырех? Каких четырех, блин? Раз, два, три. Все. Угу. Угу. Во-во. А ты умеешь играть? А у тебя есть каподастр? Я тебе могу свой старый подарить. У тебя гитара будет побольше, она у тебя будет как раз хорошо зажимать. Че, да? У тебя есть все отлично. То я уже переживать начала. Так, ругань из-за стены и ночь. Ругань
Из-за стены и ночи. И кто из них прав, мне все равно, ведь не оба мне нужны. Блин, нет, подождите, неправильные аккорды здесь, плохие аккорды. Вообще очень плохие. Пожалуйста, откройте мне хорошие аккорды. Вот. Другой базар. Кто из них прав, мне все равно, ведь не оба мне нужны. Я засыпать привык давно, подруга не за стены. Обрывки серьезных взрослых слов уже не мешает мне видеть сны. Я засыпать привык давно, подруга не за стены. Мне снова приснится, что я смело набираю высоту. Это так смешно, раз я летаю, значит я расту. Город из-за штор мою комнату впустит темноту. И я покину дом, сквозь потолок уйду. Через квартиры соседи, мимо антенны крыши нашей девятиэтажки. Это совсем не трудно и не страшно. Все дома внизу как будто из кубиков сложены. А я, наверное, оттуда кажусь размером с горошину. Машины ездят крошечные, как игрушечные. В любую, кажется, можно пальцы подушечками вцепиться и покатить ее куда захочется. Прямо как в песочнице. Мой полет не кончится, пока я утром не проснусь на ночь, старше став. Пока мама с папой не выяснят, кто из них прав. Они меня не замечают за стеклом оконным. Друг на друга лая, как пара собак бездомных, спорят на повышенных тонах, снова что-то делят и думают, что я мирно сплю в своей постели. А я не здесь, я там, где облака и звезды. И не беда, что мне гулять нельзя так поздно. И кто из них прав, мне все равно, ведь они оба мне нужны. Я засыпать привык давно, подругу не за стены. Обрывки серьезных взрослых слов уже не мешают мне видеть сны. Я засыпать привык давно, подруг не за стены. Мне снова приснится, что я смело набираю высоту. Это так смешно, раз я летаю, значит я расту. Город из-за штор мою комнату впустит темноту. И я покину дом, сквозь потолок уйду. Свет надорвет нового дня темную упаковку с того же края, что вчера. Привычным движением, ловким к автобусным остановкам, потопают фигурки с кухонь, потянет крепким кофе из маминой турки. Это значит, летать уже хватит. Скоро в садик, дома меня ждет посадочная полоса кровати. Когда я приземлюсь, они уже будут не вместе. Я стану маленьким орудием в большой месте, умеющим делать больно против собственной воли. Мечом футбольным, летающим над полем, от игрока к игроку, от ворот к воротам. Мама, папа, таких полетов. И кто из вас прав, мне все равно, вы оба мне нужны. Я засыпать привык давно, подруга не за стены. А обрывки серьезных взрослых слов уже не мешают мне видеть сны. Я засыпать привык давно, подруга не за стены. Мне снова приснится, что я смело набираю высоту. Это так смешно, раз я летаю, значит я расту. Город из-за штор мою комнату впустит темноту. И я покину дом, сквозь потолок уйду. Через квартиры соседями манты на крыше нашей девятиэтажки. И ночь. Заключительная наша песня. Ночь. Чё? Нет, не здесь. Насколько для тебя самой твой голос для записи отличается от того, как ты слышишь себя изнутри? Ну, я из-за того, что слишком часто себя слушала, то есть на протяжении долгих лет, я слушала себя с диктофона, и поначалу это было отвратительно. А потом голос мой стал мне нравиться в записи.
Иногда даже больше, чем в жизни. Ну, как я себя слышу со своих ушей. Вот. И это было круто, прям заметно. И теперь, наоборот, когда я говорю и слышу там свой голос, или слышу его на записи, или вижу запись там стрима, я чувствую себя в 100 раз лучше, когда я разговариваю и слышу себя, нежели когда я молчу. Когда я молчу, я совсем другой человек, как будто бы. Я не знаю, как это объяснить. Наверное, из-за того, что голосом я уже привыкла делать все в этой жизни, и за счет него я более-менее чувствую себя уверенно и делаю, что должно. И поэтому у меня нет причин его не любить, каким бы он ни был. Я знаю то, что он может... там как-то хреново звучать, если я там заболела, или вот я там хриплю. Ну, даже так мне, в принципе, все нравится. Да, я девушка шамана. Спасибо. Просто, знаете, я просто какой-то промежуток времени... Так, я пока ночь ищу. Какой-то промежуток времени я не пела и даже думала отказаться от этой затеи. Это, правда, было очень-очень давно, когда мне там плохие комментарии оставляли. Я как-то очень чувствительно к этому относилась. Я такая думаю, не буду больше петь. И какое-то время я не пела, ну, вообще, от слова совсем. Если сравнить с тем, что вот на данный момент, вот, ежедневно... Я же говорю. Спасибо большое, Аноним. Благодарю, благодарю. Это вы там что-то округлили? Куда ты пришла, милаша? А где ты была? Вы гуляли сегодня с родителями, милашкинс? Округлили мои глаза. А, вот оно что. В общем, про что я говорила? Уже запуталась, забыла. Когда я не пела, было хреново. По сравнению с тем, что сегодня, на данный момент, я пою почти каждый день. Просто даже включаю музыку и пою. Или подыгрываю себе и пою. Это был отвратительный опыт, когда я не пела, моя самооценка улетела прям вниз. И я не чувствовала смысла жизни. А сейчас я его чувствую. В этом. За окнами солнце, за окнами свет. Это день. А я всегда любил ночь, и это мое дело — любить ночь, и это мое право уйти в тень. Я люблю ночь за то, что в ней меньше машин. Я люблю дым и пепел своих папирос. Я люблю кухни за то, что они хранят тайны. Я люблю свой дом, но вряд ли это всерьез. Электрический свет бьет мне в глаза, и эта ночь ее электрическая.
электрический дождь бьет мне в окно. И эта ночь ее электрический голос манит меня к себе. Я не знаю, как мне прожить следующий день. Я один, но это не значит, что я одинок. Мой магнитофон хрипит о радостях дня. Я помню, что завтра меня ждет несколько встреч и кофе в известном кафе согреет меня. И эта ночь ее электрический свет бьет мне в глаза. Электрический дождь бьет мне в окно. И эта ночь ее электрический голос манит меня к себе. И я не знаю, как мне прожить следующий день. И эта ночь ее электрический свет бьет мне в глаза. Электрический дождь бьет мне в окно, и эта ночь ее электрический голос манит меня к себе, и я не знаю, как мне прожить следующий день. Вот такие вот пироги, ребята. Илью. Ну что, ребятки, прощаемся. 23:59. Прикиньте, как мы ровненько закончили. Спасибо всем гигантское. У нас 3:21. Стрим. Большой стрим. 3,5 часа почти. Спасибо большое. Спасибо большое, D7. Уже D8. Всех поздравляю со старым Новым годом. Там где-то взрываются салюты. Следующий стрим. Так, если уже наступило 14-е, получается, стрим был 13-го. Не могу сказать точно, но, возможно, 16 числа. Потому что... Или нет? Или 16-го, или 17-го. Потому что 16-го я иду к парикмахеру, а 17-го я иду на ногти. Это... потому что я в Суздаль уезжаю 21 числа. 21 числа я уезжаю в Суздаль, и мне нужно... Или 20-го? Мне нужно к этому моменту хорошие ноготочки себе сделать. Как сейчас ногти выглядят? Вот так. Бимбо! Бимбо. Знаете, что я вам хочу рассказать? Да, уже 001. Ура, старый Новый год. Что хочу сказать. Я купила 3 гель-лака. Еще 4-й не пришел, которым я хочу принести этот гель-лак, чтобы мне сделали ногти. Такой будет, как камешки. Покрыть матовым слоем. Но суть в другом. Я, короче, хочу научиться делать маникюр с ноготочками. Так они у меня будут такой же длины. Просто на мои ногти сверху сделают гель. А разница между обычным лаком и гелем в том, что гель-лак не сотрется. Максимум сотрется матовый слой, который будет. Короче, я хочу научиться делать ногти. Красиво. Просто даже по мелочи. Ну, в плане без наращивания, без всякого такого. Такое я не умею.
И все. Блин, прям под окном. Вот. А как я вам салют покажу? Ты серьезно отучился на мастера по наращиванию ногтей? Это странно. Это интересно. Если это правда. Капец, где-то шпарит вообще без остановки. В общем, мне для этого нужна машинка. Да уже кончился. А нет. Ну, я его не вижу, он где-то сбоку. Профессионально спать? Я тоже. Знаете, я в какой-то момент однажды начала настолько профессионально спать, что я настолько чувствовала бессмысленность своей жизни, что я спала в любую вообще секунду. Это было так круто. В Краснодаре сейчас минус 11. Вот. Так, короче, ладно, все. Всем доброй ночи. По стриму напишу в Телеграм, потому что, возможно, 16 числа я буду до самого вечера сидеть у парикмахера. Вот. Или меня перенесут, или еще что-нибудь, поэтому никому ничего не обещаю. Всем сладких снов, радостного пробуждения. ТГ, вот. Сейчас. ТГ. Вот. Вот вам ТГ. Подписывайтесь, кто еще не подписан. Там будут все анонсы. И все крутое. Все. Всем сладких снов и до встречи. До встречи.